Во имя Отца и Сына и Святого Духа. В сегодняшнем апостольском чтении, которое предваряет для нас еще одно воскресенье в ожидании праздника Рождества Христова. Мы сегодня слышали какие-то отвлеченные истины, но сегодня апостол Павел раскрывает перед нами тайну нашей собственной жизни во Христе. Бог призвал нас к участию в наследии святых во свете. Мы часто думаем о спасении как о том событии, которое только совершится, как о событии будущего. Но апостол Павел говорит здесь, в настоящем времени. И говорит, он это не зря. Он говорит, призвал, избавил и вел. Апостол Павел хочет донести нам такую простую вещь то спасение наше уже началось. И ожидание Рождества – это не ожидание какого-то далекого чуда, но трепетное узнавание того, что Бог уже вошел в нашу с вами тьму. Он избавил нас от власти тьмы. И тьма здесь – это не грех, но это не только грех это не только грех, но это и страх, это и замкнутость, это одиночество, в которых живет человек, когда он не знает, что он любит. И Рождество Христово возвещает именно это, что Бог не побоялся войти в самую глубину человеческой ночи. И святитель Афанасий Великий, так говорит в трактате о воплощении Слова, что Он стал человеком, чтобы мы были участниками Божества. Бог почеловечился только лишь ради этого. И это не поэтический образ, это откровение, потому что Рождество Христово является началом нашего спасения и возвращения подлинного человечества. И это начало тому, чтобы человечество заключило новый завет с Христом. Новый завет с Богом, который избавляет нас от той тьмы, которая в, нашем, в нашей душе сейчас находится. И апостол Павел здесь продолжает, что мы имеем искупление кровью Его, Ясно уже отбрасывают детей в креста. Младенец лежит в пленах, и это предвосхищение погребальных пелен. Но именно потому Рождество так радостно. Бог не просто посетил мир, Он отдал себя до конца. И святитель Иоанн пишет в толковании на послание Колосиным, что Христос послал не Анну, Христос послал не пророка, но пришел сам. И далее апостол возводит наш взор еще выше. Он есть образ невидимый. И в, Рожде... И в, этом Рождестве, в предыдущем Рождестве, невидимый Бог становится зримым, осязаемым, слышим. И мы больше не гадаем, каков Бог. Мы видим Христа. И как говорит преподобный Максим Исповедник, тайна воплощения слова содержит в себе Смысл всех тайн. Если мы с вами хотим понять Бог, мы хотим понять человека, мы хотим понять историю самих себя, ответ не в идеях, а в ответ в лице. Он есть глава тела церкви. Рождество это рождение не только младенца, но и нового человечества. И церковь начинается и с организации, а от живой связи со Христом. Мы тело только тогда, когда мы живем Его жизнью. В ожидании Рождества каждому из нас важно спросить себя, где во мне есть место Христу? Есть ли в моем сердце пространство тишины, куда Он может войти? И, наконец, что по словам сегодняшнего апостольского чтения, дабы иметь во всем первенство, это не власть, навязанная силой. Первенство, это первенство, которое имеет, апостол, которое имеет в виду апостол Павел, это первенство любви. Христос первый, потому что Он первый возлюбил, первый сошел, первый умер и первый воскрес. Итак, будем же вместе с вами ждать Рождества не как даты, но Рождества как встречи. Мы должны открыть ему свою тьму, чтобы эта тьма греха и неведения с помощью преображения светом Христовым стала тем светом, который призван освещать мир в эти... Темные и непростые дни, аминь. С воскресным днем.